Всем здравия. Вы слышали такие выражения: деньги любят тишину. Общество, которое состоит из торгашей, обычно очень тихо поступают. И когда люди приходят, например, в администрацию, и зачастую вы слышите такие слова, что говорят: вы нарушили тишину. То есть приходит народ, говорит. Кстати, нигде в законе не написано вот какие-то децибелы, что народ должен говорить с каким-то там уровнем голоса. Мы понимаем, что, например, женщины говорят потише, мужчины говорят погромче, хотя бывает, может быть, по-другому. У каждого человека это индивидуально. И многие чиновники, которые поступают незаконно, которые сидят в кабинетах и, допустим, занимаются противозаконными действиями, воруют, они очень боятся огласки. Вспомните в прошлом полицейских, раньше как милиция была, милиция, когда она видела нарушителя, что она делала? В свисток, да, сразу и свистела, чтобы обратить внимание: здесь правонарушитель. И все сразу видели. Народ является источником власти, является носителем власти. Так вот, я выношу такую инициативу всему народу: поддержать определенный флешмоб. Если народ видит нарушителя и видит преступника, неважно, там чиновника, либо какого-то из общества преступника где-то, необходимо правоохранительным органам обратить внимание на это. Поэтому почему бы народу не свистеть? И знаете, чтобы народ не свистел, тоже создали такой ореол. Свистеть это плохо. Нельзя. Денег не будет. Денег не будет. Потому что деньги любят тишину. Понимаете? Да, может наоборот. Поэтому я предлагаю использовать такой инструмент. Если вы видите преступление или нарушение какое-то, надо привлечь, во-первых, внимание, общества. Стать арбитром. И привлечь внимание правоохранительных органов. Поэтому предлагаю такой инструмент. Например, взять свисток. Вот мы имеем... Денис, посвисти. Мощно, свистани, да. Класс. Просто уши закладывает. Создать звук, чтобы люди сразу шли на помощь. Например, вы слышите где-то там в соседнем дворе какой-то свист серьезный. Люди, чтобы подтягивали, действительно помогали. И, соответственно, если вы видите чиновника, какого-то преступника, так же самое. Это правонарушитель, которого надо арестовывать, надо привлекать правоохранительные органы, чтобы они его задерживали. Да. К этому поэтическое произведение называется «Благородный свист». То есть мы идем от блага и от наших родов. Лжеца надежда, не придем. А мы дойдем и свистанем. Свист пронесется по округе, разбудит всех, кто наши други. Сбегутся многие на свист, и не поможет ваш юрист. А если силой, как всегда, нас напугать не хватит зла, народ к чиновнику зайдет, к ответу быстро призовет. Все благородно просвистите, когда жить лучше захотите. Ура! Желаю всем свистеть благородно. Желаю блага и осознанности. До свидания.